Я депутат областного совета, Дмитрий Александр. На прошлой сессии областного совета мне выделились помощь через Центр социальной допомоги, что представляет Людмила Петрина. Так, Две недели назад Прошел сюжет в КСН Молодец, один, я хотел бы поблагодарить всех журналистов э, об этой помощи. Помощь была информационной. Я даже не ожидал, что столько людей прикрытнется и мне поможет. Э, у меня уже есть эти средства на э, операцию, которая мне э, по замену сустава нужна. Э, поэтому те средства, которые вы, выделила областная рада, э, я уже готов передавать фонду Сагаситос с Украину. Предварительные переговоры мы уже сделали буквально сегодня. Это было спонтанно, узнав о том, что сегодня брифинг. Вот. Никто не готовился, но уже такое решение принято. Значит, давно уже сотрудничаем с Украиной. в Украине. Действительно, ребята делают очень важное дело. Мы неоднократно проводили с ними уже соревнования. Я вице-президент Федерации ЗИДО. И вот в октябре месяце последний раз мы провели соревнования. Ребята были довольны. Ребята делают большое дело. Теперь, тем более на фоне того, что происходит в Украине, идет война. Единственная организация, которая сейчас способна оказать помощь, поэтому я очень уважаю этих людей за их работу и принял решение передать эти деньги им. посоветовавшись, помощь эту, уже общее решение получит Резник Андрей, это человек, капитан Служба Украины, который участвовал в боях Донец... в Донецкой области под селом Семенивка, Он получил ранение в позвоночник, поврежден спинной мозг, до сих пор не может стать с инвалидного кресла, хотя прошел уже ряд операций в Израиле. Но врачи говорят, что есть надежда на то, что он выздоровеет, поэтому деньги ему нужны. Плюс э, на поддержку непосредственно Центра социально-правовой допомоги нужны деньги. Плюс э, потребуют допомоги и переселенцы. Э, сато это люди пенсионного возраста, плюс дети. Э, поэтому о, об использовании этих средств, я думаю, что уже непосредственно фонд может э, отчитаться после того, как э, я им их передам. Требоваться передам департамент социального захисту и сразу после выделения средств мы думаем юридический механизм, как правильно передать эти деньги в фонд. Какая заява? Это 110 тысяч рублей.